Говоря о коте Шрёдингера, мне кажется, будет очень неуместно говорить о суперпозиции в этом плане. Это суперпозиция в глазах смотрящего. Как красота. Красота в глазах смотрящего? Ну да. То есть это очень субъективная штука. Мы просто не знаем. И незнание не говорит о том, что предмет находится в суперпозиции. Это просто отсутствие знаний у нас. И это говорит лишь о нашей неспособности понять, в каком состоянии он находится, а не о том, что он находится в суперпозиции. Это вот мое видение, и меня, скорее всего, расфигачат физики, но мне это нравится.